заключается в том, что последнее решение Верховной Рады Украины по поводу переноса, отмены переноса, то есть это знак равно нужно ставить, выборов в местные советы, заключается всего лишь в том, что действительно неожиданный результат, который набрали третьи силы, так называемые третьи силы, то есть это Яценюк, Тегибко, абсолютно не устраивают ни действующую, ни, так сказать, новую пришедшую власть, ни будущую оппозицию, да, которая сейчас намечается в Украине. То есть суммарно 20% результат, довольно-таки большой результат, что говорит о том, что в обществе назрела тенденция к переходу от двух мегапартий, да, какой-то новой третьей политической силы. Вот на фоне этого и, скорее всего, мотивом принятия этого решения Верховной Рады было то, чтобы не допустить прихода этих политиков, новой старой формации, кому же как интересно, приход этих политиков в местные советы. Потому что, естественно, самая большая сейчас борьба развернется за местные советы. Поэтому на фоне этого, не знаю, сейчас, допустим, как красная тряпка, сейчас в Украине обсуждается эта новость по поводу присвоения гуманитария Украины Степану Бандере. Да? То есть для меня это абсолютно не новость с точки технологической, это был, на мой взгляд, логичный технологический ход еще пока действующего президента на мобилизацию электората Юго-Восточной Украины. Я это расцениваю только так, потому что действительно, не будем греха таить, Степан Бандера, то есть здесь абсолютно не воспринимается людьми, и поэтому для того, чтобы мобилизировать по максимуму юго-восточный электорат этих областей, было принято такое технологическое решение. Я не думаю, что оно в дальнейшем как-то либо повлияет на развитие ситуации, но, как говорили, маемо дышу маемо. Да? По поводу дальнейших перспектив, я не знаю, даже, скорее всего, сейчас пока что все зависит от действующего президента, будущего действующего президента, если так можно выразиться. Но так, предварительно оценивая ситуацию, мне кажется, что команда его делает абсолютно верные шаги во всяком случае, есть такие попытки консолидировать каким-то образом действительно разрозненное общество, которое, для кого не секрет, раскололось еще давным-давно, до 2004 года. Поэтому, то есть, заявление о том, что Виктор Федорович Янукович поедет сначала в Брюссель, а не в Россию, да, то есть, и все остальные шаги, то есть, мне кажется, абсолютно они соответствуют ожиданиям и тенденциям этого времени, потому что проблема-то у нас одна на двоих, да, в Украине, то есть Украина одна. Но не хочется нагнетать эту истерию по поводу, допустим, и рефлексировать какие-то такие красные тряпки, условно говоря, как Степан Бандера. Вот. Поэтому такая местные советы, да, две мегаполитические силы, так называемые, да, они абсолютно, естественно, то есть сейчас на фоне растущего рейтинга Тегибко, они не заинтересованы, естественно, в приходу их местных советов. Вот. Я думаю, могу только так это прокомментировать. Других более логичных умозаключений в голову не приходит. Вот. Я думаю, что основная борьба за власть развернется ближе уже к осени, потому что на данный момент пока не сформируется структура, пока не появится новое правительство в Украине, пока рано о чем-то говорить, но думаю, что тенденция будет сохраняться все-таки к уменьшению, к электоральному в поддержке этих двух мегафракций. Да? Об этом говорит социология, я думаю, что и прекрасно и кандидаты уже